И всем привет-привет! И мы сейчас играем вырасти сад. Я тут себя показываю, а потом собираю фрукты. А тут мы собираем фрукты, короче, ну и пофиг. Вот ко мне семена приближаются. Вот тут у меня есть 3 животных, которые я ухаживаю, а потом у меня чуть-чуть затупило, но ничего страшного. Потом мы что-то собираем, что-то, ну и пофиг. Есть животные. Так, я сейчас продаю фрукты. Сейчас я проверяю магазин. Просто так, что если тут будут семена. Ну, а потом иду снова собирать все эти фрукты, чтобы их продать и получить денежек, а потом купить себе семена и посадить новые растения. А если я не посажу растения, то я буду бомжевать. Ну да ладно, посмеялись немного. Ну, тут у меня есть животные, индюк, кровавый индюк и еж кровавый. И все, всем пока.